Всем привет! Сегодня я вам покажу, как делать котика. А точнее, типа такой сюрприз котик. Там есть, может быть, пару костюмов там или что-то такое. Обычно у меня уходит 2 листа, но если вы будете прям очень много костюмов делать, я делала обычно 2-3. Если вы будете много костюмов делать, то надо будет 2 листа где-то. Я делаю там кровать, одеяло, самого котика, и там могу маску для сна, там, и аксессуар, что-то такое. Можем сразу вот примерно столько. Это у нас будет упаковка. Теперь подравниваем. И, кстати, извините, если будут лишние звуки. И более-менее как-то ровно делаем. И вот так. Можете здесь написать Cat. А теперь буду показывать основную часть. Я включаем телефон и пишем Google вот такое. Можно просто код Pinterest с одеждой. Я делаю так. И так, что выбрать? Давайте сейчас. Здесь много вариантов. Давайте вот такого выберем. Мы берем то, что у нас осталось. Вот квадратик такой. Увеличиваем котика, прикладываем лист и просто обводим. Обводим аккуратно. Но сразу скажу, нам понадобится, извините, то, что сразу не предупредила, нам понадобится, если вы будете делать костюмчики, нам понадобится вот такой ножик. Фломастеры там или, короче, тем, чем вы будете разукрашивать. Нам понадобится двухсторонний скотч, и если хотите, можно обычный скотч типа ламинирования. Но я ламинирование не делаю. Это уже как вы захотите. Так, теперь обводим примерно, где у нас глаза. И вот здесь нос. Сейчас. Теперь надо там, где руки. Снова вот так, да. И неважно, что там нарисовано, если вам нравится расцветка, можете повторить, но если вам не нравится, то можно вообще любого цвета. Вот, у меня получился вот такой котик. Дальше мы его разукрашиваем. Так. Я хочу, чтобы он у нас был полностью весь серенький. Прям весь. Я просто штрихую. Вот так. И
Если хотите, можно взять, конечно, ручку, но я... Господи. Блин, я не взяла. Короче, можно... Я буду потом все обводить, я вам потом покажу, как у меня в итоге это получилось. Покажу я в шорт. Потому что, к сожалению, я не смогу показать в конце видео, к сожалению. Но в конце видео смогу показать готовое. Да, я могу даже сейчас показать. Секунду. Ну, покажем вам сразу несколько. Честно, я где-то уже потеряла. Вот. Cat. Вот такое, вот так. Сейчас вот такое. Cat. Yeah. Так, теперь нам надо вырезать. Мы забыли кое-что сделать. Берем розовый и закрашиваем носик. Все. И вот такой котик у нас получился. Конечно, когда с обводкой это красивее, но все равно. И аккуратно по контуру вырезаем. Извините, но я еще не научилась типа на столе записывать вот такие видео. Потому что у меня все время или телефон падает, или не сфокусируется никак вообще видео. И просто не получается все время. И у меня есть привычка вот так типа вырезать. А там надо все время на столе, из-за этого получается ничего не видно. Так, ушки. Постараюсь вам как-то показать. Голова. Короче, не видно ничего. Так. Раз. Два. Блин, у меня чуть не ровно получилось. Ну, вот такой котик у нас получился. Чтобы вы понимали, это мой большой палец и вот котик. Он примерно с размером в этот палец как раз. Так, теперь нам надо снова взять телефон. Так, я хочу попробовать сделать... Я хочу попробовать сделать брошку. Сейчас я хочу... Ну, сейчас надо более-не-менее, как-то надо одинаковый размер, чтобы был. Так, ну как-то так, теперь раз, два. Это у нас костюм овечки.
Так что рисуем неровные линии, как будто шерсть. Так, все. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вот здесь. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Ну, пока что у меня вот так получается. Вот. Так, я сейчас чуть не понимаю, как надо делать. Все, вот так надо. Так. Но я не хочу вот такого цвета, как вот здесь. Так что я буду делать другого. Короче, примерно как это делается. У меня не получается нормально сфокусировать. Так что будем вот так делать. Вот что у меня получилось. Только мне еще... вот. Я хочу сделать, если честно, его вот. Это... я подумала, что это черное, это да. Я хочу взять розового и фиолетового. Шерсть у нас будет такой нежно-нежно-розовый. Просто еле-еле нажимаю и все. А вот рожки я хочу и лапки я хочу сделать фиолетовыми, но уже не такими типа как сказать, не такими тусклыми или короче вот так. Теперь нам понадобится носик. Убираем телефон подальше. Если хотите, можно вот так изгиб взять. Хоть это особо не защищает. И я не знаю, какой вы там выбрали, но в основном там овальчик там или кружок. И вырезаем этот кружок или овальчик. Если вы делаете, как я, овечку, типа там нашли такой же трафарет овечки, то делайте вот такими маленькими полосочками. Так. Кстати, я добавила бабочку. И так, а теперь вопрос, я нормально сделала? Здесь нормально я сделала, а вот здесь... Так. Вот. Я сделала вот так. Как вы видите, я пыталась типа полосочками. Так, теперь мы берем ножницы. Просто квадратик отрезаем. А теперь уже по контуру. Мне просто легче так. Типа маленький квадратик. И потом уже по контуру. Может, кому-то сразу типа с листа будет удобнее. С целого листа. Ну, мне удобнее так.
Кстати, ребят, хочу сказать то, что я скоро буду готовить бента-торт. Начинка у меня будет вишневая и клубничная. Будет их 2. 2 бента-торта. Вряд ли тут будет смотреть. Ладно. Так. Вырезаем. Надо еще как-то изобразить то, что неровная как бы шерсть. Все, а теперь вот там, где рожки, ровно. О! И вот такое у нас получилось. Берем нашего котика. Вот. Я пока что не приклеиваю, но прикладываю. Так, стоять. Так. А вот здесь я что-то не поняла. У меня, короче, здесь не получилось чуть-чуть. Если вы видите, то... Короче, по идее, у нас должно получиться нормально. Но, как я всегда, я что-то сделала не так. И у меня вот... Господи. Сейчас. Вот я пытаюсь максимум более-не-менее как-то нормально прикласть, но смотрите. Я случайно где-то не тот кусок отрезала. Ну, короче, примерно вы смысл поняли. Если надо именно что-то внутри, то используйте ножик. Если вот такое, и типа просто ножницы. И всем пока. Извините за посторонние звуки.